Да она уже хотя бы сейчас, блядь, с этой, с резьбой, что ли. Это другой вопрос. Так, если можно купить штопор, я думаю. Есть бутылки с резьбой, штопор не нужен. Ну, они все здесь с пробками, смотри. Да нет. Да? Да. Я обманул, что они не стали. Самая большая странность. О, смотри, какие эти ваночки для курицы. Вот это ризотто я его ел. Вчера? Вчера ел. Ну, не ризотто. А что это? Плов. Во-первых, плов. Чего ты хотел? А, носки. Пижамы? Они в спецпижамах? Веселые люди все-таки должны. Ну, в принципе, да. 6 штук 5 евро. Снимаешься? Да. Вес? Так, барс, даже носки есть. Иди на темные стороны. 2 евро. Другие фильмы есть? Железного человека. Можно за 8 евро пить, смотрю на темную сторону. Это какие-то длинные трусы где-то по колено и выше. Панталон так и написано. Панталон. Ну пошли там, пройдем, чего-то. Мы тут сейчас дождемся, вообще в улице перекроют. Лучше, чем в Италии в супермаркете. Да. Прямо вот такое, да. Небольшой, как в Таиланде. Ну. Все есть такое, все такое. Хорошее. Как бы выбор больше. Просто огромный выбор. Еще вино.
Там это была, видимо, распродажа, а здесь нормальные. Настоящие зрители. Зеленые колбасы, елки-палки. Лошадь? А? Лошадь? Дорогие, видимо, вина не с этим. Снимаешь вертикально? Молодец. Там, короче, есть такие мерзавчики, вот типа такого, только лучше. Пойдем посмотрим. Ну их три, как бы. А нет, здесь шесть, да? У нас двое. Нет. Ну там пачка, типа цена за три. О, Лёха, ящик. Это баланс. Вот, смотри, видишь? Клитер. Вот ты. Шампанское. Уже во Франции. Вот еще, во, вообще. Три за три. 2,5 евро. С этими удобными не надо ничего. И вот, видишь, французская. 3 штуки. 6 евро. Я считаю, надо брать. Это шампанское, мне кажется. Какая разница? Они не все для нас одинаковые. Вот я бы лучше вино бы. А вина не видишь маленького? Вина маленького не бывает. Не, шампанское не хуже. Его утром можно аристократом делать. А, вот, смотри, вот. Я нашел вино. Ну, нам красное надо? И оно похоже и... какие-то вина. Где? Да вон. Ага. Шампанские. Вот, что это такое? Я знаю. Ну они типа маленькие, но там целые не такое, маленькие.
придем без вина.